Здравствуйте, меня зовут Алина, и для канала Pro Beauty KZ я подготовила видео, которое поможет каждому из вас и каждой из вас укрепить свою дыхательную систему. 3 простых упражнения из хатха-йоги помогут вам всегда оставаться здоровыми, дышать всегда правильно. Если вы раньше никогда не занимались дыханием, то я расскажу несколько основных принципов. Во-первых, нужно быть с пустым животом, не кушать. Желательно это делать рано утром, либо чтобы прошло 3 часа с момента приема пищи. Когда вы дышите, нужно быть максимально осознанным, не отвлекаться на внешние дела. Пусть это будет 20-30 минут, которые вы посвятите себе. Можете отключить телефоны и желательно остаться в комфортном помещении. Должен быть свежий воздух, да, нужно комнату проветрить. И еще очень важно, когда будете дышать глубоко, не напрягаться. Иногда мы так сильно стараемся достичь хороших результатов, что напрягаем плечи, шею, лицо. Здесь нужно просто расслабиться. Итак, первое дыхание называется капалабхати, оно самое активное. В переводе с санскрита оно означает «сияющий череп». Это означает, что мы продышим все дыхательные пути, нос, легкие и также все пазухи. Если у вас иногда бывают проблемы с простудами, с бронхитами, с пневмониями, то это прекрасная техника, чтобы про это все забыть. Также капалабхати помогает снизить лишний вес, потому что в этой технике хорошо работает живот и помогает улучшить энергетическое состояние тела. То есть если вы испытываете упадок сил, настроение, то эта практика вас хорошо взбодрит. Очень важный момент, если у вас есть проблемы с давлением, то, пожалуйста, будьте аккуратны, дышите через один бит. Я сейчас объясню, как это делать. Итак, дыхание капалабхати. Для этого ничего не нужно, нужно просто удобно сесть. Вы даже можете быть в кресле или на диване. Спина должна быть прямая. И мы делаем только выдохи, без вдохов. Вдохи получаются автоматически. Сейчас я покажу, как это выглядит. То есть выдох, выдох, выдох. Обычно мы дышим гораздо медленнее. Здесь дыхание ускоренное. Я буду включать метроном, и примерно дыхание будет 90 выдохов в минуту. В это же время, когда мы делаем выдох, вы можете почувствовать, что живот втягивается. Вот посмотрите. То есть с каждым выдохом мы подтягиваем все мышцы живота, но потом расслабляем. Очень важно для тех, кто любит спортивно подойти к делу, чтобы вы все-таки живот расслабляли. Подобное дыхание начинается с 1,5 минуты, увеличивается до 15 минут. И у меня был мой личный результат, когда у меня были бронхиты, 15 минут подряд с дыханием 120 выдохов в минуту, сразу же мгновенное улучшение состояния, без лекарств, без длительной болезни. Поэтому мы с вами сейчас начнем сами себя оздоравливать. Итак, приготовьтесь, садимся удобно, закройте глаза и прежде чем начать, сделайте несколько обычных дыханий. Глубокий вдох, выдох, глубокий вдох, выдох. Отлично. Положите любую руку на живот и сделайте несколько выдохов в технике капалабхати. То есть выдох, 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 и почувствуйте, что рука движется вместе с животом. Давайте все вместе. Затем руку убираем, делаем глубокий вдох и длинный выдох. Прежде чем начать, еще хочу напомнить, что если вдруг у вас начнется головокружение, то просто сделайте паузу, продышитесь и потом снова вернитесь. Я включу метроном, это может быть любое приложение, которое вы найдете, либо ссылочка будет под этим видео, и устанавливаю 90 выдохов в минуту. Вот такой ритм. Если давление повышенное, то дышите через один. Итак, у нас с вами 2 подхода по 1,5 минуты. Приготовьтесь, садимся удобно, закрываем глаза. И сначала 2 подготовительных дыхания. Глубокий вдох, выдох. И еще один вдох,
выдох. И начинаем Капалабхати. Только в выдохе, глаза закрыты. Уже прошло 30 секунд. Если вы чувствуете, что тело нагревается, голова немного кружится, просто сделайте паузу и продолжаем дальше. Молодцы, осталось всего лишь 30 секундочек. Продолжаем. Последние 3, 2, 1 и стоп. Глубокий вдох, выдох. Еще раз глубокий вдох, выдох. Восстановите дыхание и попробуйте отследить ваше самочувствие после такого дыхания. Скорее всего, вы почувствуете тепло в теле. Возможно, живот станет напряженным, обязательно его расслабьте. И, возможно, вы почувствуете вот такую легкость и свежесть дыхания. Мы с вами сделали первую практику, теперь повторим то же самое еще 1,5 минуты. Итак, приготовьтесь, глаза закрыты. Делаем 2 подготовительных дыхания. Глубокий вдох, выдох. Еще раз вдох, выдох. И 1,5 минуты пошли. Дышим Капалабхати. Полминутки прошли, осталась еще минута. Проверяйте, что плечи расслаблены, шея расслаблена, мышцы лица расслаблены. Молодцы, осталось всего лишь 50 секунд. Старайтесь выдыхать интенсивно, чтобы вы слышали свои выдохи, и обязательно живот расслабляйте. Осталось 30 секунд. Осталось всего лишь 15. Последние 5, 4, 3, 2, 1. Глубокий вдох, выдох. Мы подышали с вами Капалабхати 3 минуты, и вы уже сейчас можете почувствовать новое ощущение от дыхания. Возможно, стало дышать легче, появилась свежесть дыхания и даже в голове какая-то ясность. С каждым разом вы будете чувствовать больше положительного эффекта, и время можно увеличивать. В идеале это дыхание дышится с пропорцией 120 выдохов в минуту, но не сразу, да, постепенно, с практикой мы будем идти дальше. А теперь, когда мы очистили дыхательную систему, готовы перейти к глубокому дыханию. И это уже совсем другая история. Здесь вы расслабитесь, напитаете себя кислородом, энергией. Обычно современные люди дышат очень быстро, очень поверхностно, и по исследованиям мы дышим только 10% легких, очень поверхностно, поэтому сейчас так много заболеваний дыхательных. Чтобы дышать полными легкими, нам нужно время и нужно уметь пользоваться диафрагмой.
Вы сейчас почувствуете. Давайте сначала замерим с вами, как мы дышим. Сделайте, пожалуйста, глубокий вдох, длинный выдох. И сейчас я включу метроном, который будет считать каждую секунду. Попробуем с вами подышать вдох на 2, а выдох на 4. То есть выдох в 2 раза длиннее вдоха. Вот смотрите. Вдох 2, выдох 2, 3, 4. Вдох 2, выдох 2, 3, 4. Еще раз. Вдох 2, выдох 2, 3, 4. Вдох 2, выдох 2, 3, 4. Молодцы. Попробуем пойти дальше, сделать вдох на 3, а выдох на 6. Все то же самое. Итак, выдох. И начинаем. Вдох 2, 3. Выдох 2, 3, 4, 5, 6. Вдох 2, 3. Выдох 2, 3, 4, 5, 6. Вдох 2, 3. Выдох 2, 3, 4, 5, 6. Вдох 2, 3. Выдох 2, 3, 4, 5, 6. Молодцы. Если вдруг 3 на 6 некомфортно, продолжайте 2 на 4. Если получается, попробуем замерить 4 на 8. Итак, все вместе. Выдох, вдох, 2, 3, 4. Выдох, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вдох, 2, 3, 4. Выдох, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вдох, 2, 3, 4. Выдох, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. И чем хороша йога, что у нас нет никакой системы сравнения, мы отталкиваемся только от своих ощущений. И вот сейчас вы почувствовали, какая пропорция вам удобней. 2 на 4, 3 на 6, 4 на 8, или, может быть, вам удобно 5 на 10 или выше. Сейчас вы выбираете любую пропорцию, и мы подышим глубоким дыханием 3 минуты без остановки. Вам нужно сесть удобно, чтобы спина была прямая. Можно облокотиться, например, к стене или к дивану, к креслу. Закройте глаза и примите самое удобное положение. И пока вы начнете дышать, я расскажу, что глубокое дыхание, оно очень полезно для сердца, потому что мы дышим не быстро, не поверхностно, а плавными движениями, диафрагмой массируем все основные органы. Это очень хорошо влияет на нервную систему, это успокаивает наш ум, и мы от такого постоянного состояния стресса, тревоги переходим к очень глубокому, комфортному расслаблению. Прямо сейчас вы это ощутите. Итак, вы готовы? Закройте, пожалуйста, глаза, сядьте удобно, сделайте подготовительный вдох, длинный выдох. И мы начинаем глубокое дыхание с пропорцией 1 к 2. Выбираете свою пропорцию. Вдох и выдох в 2 раза длиннее. Глаза закрыты, плечи расслаблены, шея расслаблена. В глубоком дыхании попробуйте задействовать также область живота. Наполняем живот также воздухом. Полную грудь набираем воздуха. Выдыхаем весь воздух до конца. Продолжаем дышать. Еще 2,5 минуты. И постарайтесь почувствовать, что вы можете расширять легкие по всем направлениям, также в области спины, особенно нижние отделы легких. Просто почувствуйте, что у вас это получается.
глубокое дыхание — это практика подготовки к медитации. То есть сейчас вы заняты только одним делом, ваш ум сконцентрирован на одном процессе. И попробуйте получить удовольствие от того, что у вас получается дышать глубоко, что ваше тело вас слушается. Глаза закрыты, осталось 1,5 минутки. И попробуйте представить, что вместе с воздухом вы впитываете много положительной и светлой энергии. Наполняете и питаете каждую клеточку вашего тела. И у нас остается финальная минута глубокого дыхания. Позвольте себе дышать полной грудью, выдыхать весь воздух и набирать много свежего воздуха. Осталось 30 секунд. И когда вы сделаете выдох, дышим обычно, уже не считаем. И попробуйте ощутить разницу от того, насколько легко дышать обычным дыханием, без счета. Глаза еще закрыты, отследите ваши ощущения после глубокого дыхания. Будет очень здорово, если мыслей, переживаний станет меньше, и вы почувствуете такое удовлетворение, спокойствие, да, внутренний комфорт. И теперь мы с вами готовы перейти к третьему дыханию. Оно интересное, оно уже технически от нас потребует больше концентрации внимания, и оно является подготовкой к пранаяме. Пранаяма — это дыхательная йога, которая изучается уже после асан, как бы следующий уровень. Так вот, это дыхание — это подготовка. Оно называется анулома-вилома, по-русски переводится как дыхание разными частями носа. В йоге все разделено до деталей, до мельчайших подробностей. Смысл в том, что обычно мы дышим как-то быстро, не замечаем, как мы это делаем. Сейчас мы с вами посчитали дыхание, да, подышали глубоко, но теперь мы научимся перемещать воздух между носом так, как нам нужно. Для чего это нужно? Для того, что иногда мы дышим не полностью, да, не используя всю дыхательную систему. У кого-то нос заложен, у кого-то кривая перегородка, у кого-то постоянные аллергии, и бывают люди, которые годами дышат только одной частью носа. Если посмотреть на анатомию, то дыхательная система, да, именно носовые каналы, они очень близко связаны с полушариями мозга. Когда мы дышим только левой ноздрёй, мы стимулируем только левое полушарие. Когда только правой — правое. И если мы все-таки дышим всегда одной, да, то в теле появляется дисбаланс. Иногда мы не можем это ощутить физически, но ощущаем на уровне энергии или на уровне настроения. И вот дыхание анулома-вилома, она приводит нас к абсолютному балансу. Что такое хатха-йога? Это баланс лунной и солнечной энергии, или мужской и женской, или активной и творческой. И вот современные люди, они очень активные. Нам, к сожалению, очень мало времени остается заниматься чем-то творческим. Вот, чтобы все-таки оставаться максимально расслабленным, максимально эффективным, уметь гармонизировать себя сильным и расслабленным, это дыхание прекрасно подойдет. Плюс оно используется, если голова болит, прям сложно, да, такая резкая боль, после 5 минут проходит головная боль, и если невозможно уснуть, бессонница, тоже 5 минут перед сном, и все налаживается. Итак, дышится так же, как мы с вами дышали, с пропорцией 1 к 2, но мы будем переключать свой нос с помощью мудры. Это жест руки. Используется правая рука, сгибаем указательный средний палец. Получается пранава мудра. Это жест для дыхательных практик. Я сначала покажу, как будет выглядеть, потом мы с вами сделаем вместе. Большим пальцем закрываю правую часть носа, безымянным мизинчиком левую.
И вот таким простым движением я переключаю, контролирую, как воздух будет двигаться. Начинаем всегда с левой и заканчиваем левой. Вот посмотрите, правую закрыла, делаю левый вдох, поменяла, правый выдох, опять правый вдох, поменяла, выдох, опять левый вдох. И вот такая восьмерка рисуется. Выдох, вдох, выдох, вдох. Если сейчас нос заложен, не получается дышать разными частями носа, дышите предыдущей практикой. Если все хорошо, то мы с вами сделаем хорошую большую дыхательную практику. Итак, приготовьтесь. Садимся удобно, спина прямая. Правой рукой делаем пранава мудру. Большим пальцем закрываем правую часть носа и все вместе делаем вдох. Поменяли. Левый выдох. Опять левый вдох. Поменяли. Правый выдох. Опять правый вдох. Поменяли. Левый выдох. Опять этой вдох. Поменяли. Выдох. Опять ей же вдох. Поменяли. Выдох. Опять ей же вдох. Поменяли. Выдох. Молодцы, расслабьте руки. И мы наполним теперь эту технику своим дыханием с той пропорцией, которой вы дышали. Например, я дышу 4 на 8, то есть я делаю вдох на 4, переключаю, выдох 8. Вдох на 4, переключаю, выдох 8. Если будет не получаться с такой пропорцией, делайте шаг назад, например, 3 на 6. Если сложно найти удобную пропорцию, то пока дышите, как вам удобно. Со временем у вас не будет с этим никаких сложностей. Мы начинаем практику глубокого дыхания разными частями носа, анулома-вилома. И эта волшебная практика, она готовит нас уже к пранаяме. Это к серьезной дыхательной йоге. Приготовьтесь, садимся с ровной спиной, удобно, вы можете облокотиться на кресло или возле стены. Правой рукой делаем пранава мудру, сгибаем указательный средний палец. Напоминаю, большим пальцем закрываем правую часть носа, а безымянным мизинчиком левую. Шея, лицо, спина абсолютно расслаблены. Итак, приготовьтесь, включаем метроном и дышим с вашей пропорцией. Начинаем всегда с левой части носа. Закрываем правую, делаем вдох, меняем, другой выдох. Опять этой же вдох, поменяли, выдох. Опять этой же вдох, поменяли, выдох. Опять этой же вдох, поменяли, выдох. Продолжаем в своем ритме. Глубокое дыхание, беззвучное, расслабленное. Все мышцы тела абсолютно расслаблены. Чтобы рука не уставала, вы можете локоть прижать ближе к груди. И продолжаем наблюдать за счетом и за потоком воздуха. Возможно, вы расслабитесь, и у вас получится увеличить пропорцию прямо сейчас на несколько цифр. Попробуйте. Глубокое дыхание — это практически медитация, потому что мы сконцентрированы на одном процессе. Наблюдаем и считаем свое дыхание.
Нам остается еще 2,5 минуты. Глаза закрыты, дыхание глубокое. Попробуйте наполнять легкие, живот и выдыхать абсолютно весь воздух без остатка. Продолжаем еще 1 минуту. Осталось последние 30 секунд. Молодцы, продолжаем. И завершаем обязательно, выдыхая левой частью носа. Когда вы сделаете выдох левой, руки расслабляем, глаза остаются закрытыми. И сделайте еще несколько глубоких дыханий. Почувствуйте, как легко, свободно, комфортно вам дышится сейчас. Глубокое дыхание — это очень простой инструмент, чтобы привести свою нервную систему в порядок, чтобы расслабиться, чтобы от многозадачности, от такой стрессовой, занятой жизни мы могли очень быстро и легко расслабиться. Не расслабиться какими-то внешними допингами, да, или какими-то внешними инструментами, а тем, что есть у нас, своей дыхательной системой. И такой комплекс, он позволяет не только оставаться расслабленными, осознанными, но и позволяет нам быть абсолютно здоровыми, не простывать часто, не болеть пневмонией, не болеть бронхитами. То есть всю свою дыхательную систему держать в идеальном состоянии. И я желаю каждому из вас и каждой из вас, чтобы вы были абсолютно здоровыми, чтобы вы дышали полной грудью, чтобы вы забыли про аллергии, про астмы и другие дыхательные заболевания, чтобы тот кислород и ту энергию, которую вы вдыхали, давали вам много счастья, много удовлетворения. С вами Алина, студия Йоги Сфера, специально для канала ProBeauty KZ. Пожалуйста, подписывайтесь на этот канал, задавайте вопросы, мы будем с вами, отвечу на все вопросы с удовольствием. Всем здоровья, до встречи!